А мы продолжаем поздравлять всех нас с замечательным праздником, праздником Новый год. Да, ты знаешь, Денис, я, честно говоря, Новый год помню практически с самого детства. Ну, серьезно, помню как сейчас. Значит, мама на кухне нарезает салат оливье, дедушка в зале наряжает елку. Три часа дня папа сказал, что служил во Владивостоке, и поэтому ему уже можно. Вечером, конечно же, новогоднее семейное застолье. И я опьянил только от того, что ел салат, над которым все чокались. А ты знаешь, я уже новогоднего подарка не жду. На зачем? Месяц назад мне мама подарила новые кроссовки. Как бы уже на Новый год. 1 января уже третий день со мной в комнате живет дядя из Самары. И после всех его рассказов такое ощущение, что это я пять лет на подводной лодке отслужил. Да, ну а вечером мы всей семьей смотрим голубой огонек, где выступает молодой, талантливый и перспективный Александр Серов. Знаете, друзья, время, конечно же, прошло. Голубой огонек уже погас. Дядя, Дядя из Самары <laughs> давно живет в Германии, а Александр Серов по-прежнему с нами. Встречайте Александр Серов Александр на нашей сцене! Серов! Здравствуйте! Добрый вечер, с наступающим вечер. праздником вас. Спасибо. Александр, всем известно, что ваше творчество, ваши песни, конечно же, посвящены любви, посвящены женщинам. Эти великие, я люблю тебя до слез, ты меня любишь. Ну конечно, сегодня просто есть у нас уникальная возможность дать ответное слово женщинам. Да, и сейчас на эту сцену выйдут самые горячие, самые большие ваши поклонницы. Вы не очень так реагируете, они будут петь на украинском языке, но ну, потому что они ваши землячки, они из Николаева. Ты не волнуйся, я дуже чудово разумею украинском. Дамы и господа, встречайте ответное слово Александру Серову, группа Made in Ukraine. Песня «Ты меня любишь, лепишь, творишь, малюешь». Ответочка. Предлагаю присесть, чтобы не задавили. Uh... Люблю, хоч Сашко і Москалик тих, ти, ти в моєму вкусі, ніжний день дітний маленький, я підніму тебе, на руки затискаю, сонця моїх грудей будуть тобі, колискою. Категорії тебе годуватиму. Краще пропілакторію, та якщо зрадиш, знайдеш Модельну дамачку. дай телефончик Баскова. Давайте еще раз поаплодируем группа Made in Ukraine и Александр Серов. вдячные, дорогие девчатка, помпушечки вы наши. Я сейчас исполню ту песню, которая является символом украинской души, может быть, какой-то неординарной чувственности. Послушайте эту мелодию, я думаю, что многие из вас ее знают. Eu que